Всех приветствую, дорогие друзья, на канале Paymaker. С вами, как всегда, я, Михаил. Приглашаю вас прослушать рубрику «100 персонажей», первую из игры Mafia 3 Definitive Edition. Сегодня я расскажу про Линкольн Клей. Линкольн Джек Клей, протагонист Mafia 3 Definitive Edition, участник и ветеран Вьетнамской войны. Линкольн родился в районе Делрой-Холл на юге-западе города Нью-Бордо в январе 1945 года. О его настоящих родителях, которых он потерял в детстве, мало что известно. Кроме того, что его мать была родом из Доминиканской республики, а отец предположительно был итальянцем. Детство Линкольна прошло в приюте для цветных мальчиков Святого Михаила, который был частью прихода Нью-Бордо, штат Луизиана. Приютом руководил монсеньор Джеймс Баллард, более известен как отец Джеймс, который стал первым наставником в жизни Линкольна. Когда приют закрыли из-за нехватки средств, Линкольн усыновил Сэмми и Перла Робинсон, которые были прихожанами церкви отца Джеймса. Их родной сын Элис Робинсон стал братом Линкольна. Теперь у Линкольна была настоящая семья, хотя он продолжал тесно общаться с отцом Джеймсом, поскольку Сэмми и Перла часто помогали монсеньору в благотворительных делах. В конце концов, Линкольн вступил в армию США, как это сделал отец Джеймс несколько десятилетий назад, и участвовал в Вьетнамской войне. Во время службы во Вьетнаме Линкольн подружился с оперативником ЦРУ Джоном Дованом. Дорогие друзья, желаете меня поддержать? Вы можете оформить подписку на Boosty или ВК Донат. Вы сможете увидеть файлы моменты с прохождения, также прохождение уникальных игр, расписание видеороликов, доступ к закрытому телеграм-каналу, где будет реал-контент. Прямо сейчас есть 20 бесплатных мест, так что успейте написать мне в ЛС ВК, ссылочка находится в описании данного видеоролика. Судя по плакату федерального розыска, рост Линкольна 195 сантиметров, вес 95 килограмм, имеет среднее телосложение, что довольно удивительно, и черные волосы. Один из псевдонимов Клея — Линкольн Робинсон. Это подтверждает то, что он был очень близок с Сэмми Робинсом. Линкольн — второй протагонист в серии, который является ветераном войны, первый Вито Скалетта. Внешность персонажа была полностью срисована с Алекса Эрнандеса. На жетоне военнослужащего Линкольна указано, что у него первая группа крови, отрицательный резус-фактор. Тем же выбито, что он является католиком по вероисповеданию. Это объясняется хотя бы тем, что он рос в католической приюте. Также можешь заметить и второй жетон, который висит у Клея в машине. Вполне вероятно, что он принадлежит кому-то-нибудь другому однополчанину Линкольна, которого тот потерял на войне. С этим связаны слова протагониста. Вам не пришлось искать тех, кто вас примет, искать кровь и в джунглях, только чтобы найти всех настоящих братьев. Линкольн Абдикстер. Нередко он держит пистолет левой рукой. Связано это с тем, что во Вьетнамской войне обучали активно пользоваться обеими руками в бою. В трейлере можно заметить, что на правом плече куртки Линкольна есть нашивка череп, из глазницы которого выползает кобра. Вполне возможно, что разработчики вдохновили на создание черепа со змеей. Эмблема атакующей эскадрильи БА-155 морской авиации США. Пилоты этой эскадрильи участвовали в войне во Вьетнаме и на самолетах Дуглас А-4 Спакэш. Возможно, историческим прототипом Линкольна Клея является Сэмюэль Кристиан, глава и реорганизатор реального существовавшей так называемой черной мафии, реорганизована в 1968 году, то есть в соответствии со временем действия игры. Линкольн является самым молодым протагонистом серии на момент окончания истории, 23 года. Однако самым молодым протагонистом в принципе является Вито Скалетта, которому на момент 1943 года, момент событий миссии Mafia 3 Definitive Edition, историческая родина, было 18 лет.
На данный момент Линкольн является единственным главным героем в серии «Мафии», который не пересекался с Томми Анджело. В свою очередь, Вито и Джо Барбара убивают Томми. Джимми не в счет, так как он из других времен линии. Судьба Линкольна имеет небольшое сходство с историей Вито в «Мафии 2 Definitive Edition», так как Вито побывал на войне в Сицилии, вернулся и даже не пробыв на свободе в месяц, сел в тюрьму за развоз талонов на бензин, после чего, выйдя оттуда, начинает по-настоящему жить на воле. В случае Линкольна он побывал на войне во Вьетнаме, вернулся и, поработав меньше недели, получает пулю в висок от руки коллеги, впоследствии чего он в везении выживает и выпадает в кому. Очнувшись, он начинает жить по-настоящему. У Линкольна после некоторых кат-сцен, например, после смерти Фрэнка Пагани, или после убийства одного из лейтенантов, меняется анимация ходьбы. Это он сжимает кулаки и ходит, бегает, более напряженно. К слову, данная анимация похожа на ту анимацию при передвижении, которая включается, когда Линкольн держит оружие. Данная походка также включается в миссию убить Сэла Маркано. Прохожие иногда здороваются с Линкольном, на что он отвечает «Привет, эй, как дела?» или «М-м-м». Также если задевать прохожих по перебеге, Линкольн грубит прохожим: «Посторонись с дороги, смотри под ноги, осторожнее», а иногда он может извиняться вместо грубости, так как также с прохожими взаимодействует Томас Анджело в «Мафии Definitive Edition». Куртка Линкольна и его автомобиль Самсон Дрифтер становится доступным Томми Анджело в «Мафии Definitive Edition» при наличии на аккаунте игрока «Мафии 3 Definitive Edition». Линкольн вместе с Вито и Томми появляется на изображении журнала «Гангстерс Мотонж The Mafia 3 в «Мафии Definitive Edition». Он первый темнокожий главный герой в сериале, однако он третий главный герой в сериале итальянского происхождения. Он единственный главный герой серии, который не рассказывает о событиях игры. Помимо военной службы, Линкольн работает барменом и механиком. А если вы хотите узнать о разных раздачах на разных площадках, или вот на приложении iOS и других разные промокоды, разные игры, разные площадки, разные халява, то присоединяйтесь к моей группе «Ну просто халявы». Ссылочка находится в описании данного видеоролика. Тут каждый день модерация данной группы, в том числе я лично, вас радует разными халявами. И на этом первая история про Линкольна Клея из игры «Мафия 3 Definitive Edition» подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте выполнять действия, которые видите про ваш экран. Хамилай, колокольчики, подписка на канал. С вами был Михаил Лапейка Мейкер.